Всем здравствуйте, с вами Любовь Беляева. Поход, поездка в лес на пикник в майское время с нашими коллегами. Идем сейчас к своей организации, которая, кстати сказать, на новом месте. Мы переехали. Зашли в организацию. С правой стороны соцработники, с левой стороны наша организация, где был когда-то гаражный кооператив. Ждем распределения. Вышли на улицу, скоро поедем. И мы уже едем в машине. Распределили нас по машинам. Въезжаем в лес. Ехали, то есть уже. Мы уже на своей остановке. Приехали. Мы идем куда-то. Сейчас нас приведут. Продолжаем мы идти. Держим путь и пришли. Будем брызгаться от клещей, чтобы не было укусов от них. Идет подготовка полным ходом, в том числе и к опрыскиванию от клещей. Меня побрызгали от клещей. Энцефалит не страшен, и поэтому мы идем и гуляем по лесу. Но комары все-таки могут атаковать, ведь обработали нас от клещей, а не от комаров. Конечно же, им не страшны такие средства. Крутая горка. Идем, спускаемся к пруду, навстречу приключениям движемся. И какие нам комары? Нам они совсем не страшны. От клещей защитили, а это самое главное. Продолжаем дальше прогулочку. Идем около своего знакомого пруда. Качаемся на качелях. Здорово. Среди таких замечательных людей, которые качаются на качелях и сидят на скамейках, отдыхают, качаюсь на качелях и я со своими товарищами. Круто! На качелях мы покачались, теперь решили дальше пойти куда-то. Куда пойдем? Куда-то идем гулять. Прелесть, да и только. По нашему знаменитому мостику идем. Вот такая наша прогулочка, где мы идем уже по мосту. И это так интересно и забавно. Мы перешли на другой берег, противоположный берег. Еще одни знаменитые качели. И на лестнице идем сюда, вот сюда. будем фотографироваться. Сюда. Дело сделано. Поднимаемся с другой стороны, с нашей популярной.
Мы поднялись на тропу. Наша знаменитая велосипедная тропа. Хоть и не на велосипеде. Дальше вперед по своей тропинке. Уже деревянный, и спускаемся опять вниз. Классно качаться. Опять идем. Поднялись по очередной лестнице. Вот и полуостров, где мне довелось весной геройствовать. Или зимой, нет, весной. В марте геройствовали. Геройствовала. Идем на полуденку, кажется. Поднялись наконец-то. Собака вместе с нами. Много собак. Идем вместе с собачкой куда-то. Добро пожаловать к проезжей части. На проезжую часть. Перешли. Куда пришли? Какой домик. Готовят еду. В преддверии вкуснятины. Мы около своего домика решили коллективно поиграть в наши веселые игры. Выполнить то, что тут написано. Так, Алина И начинает. различные конкурсы входят в часть этих игр. Не должен произносить. Прекрасно. Да, нет, не знаю. Я мальчиком правильно ответила. Мне можно задать вопрос? Давай ты. Дима, ты был в Москве? Подожди, слушай. Дима, Дима, Ну, понимаю. Не поднимал правильно. Дима, ты был в Москве? Был, правильно. Хорошо, А нет? молодец. Какой вопрос? Диме, тебе сколько лет? Мне 30. После игр мы сели кушать. Приятного всем аппетита. Прямо кафе. Ресторан. Вилку дали. Сок будем пить. Ты заказывал Скоро у еще нас эти, как закончится на работу, тоже такой же, трапеза. такие же И браслеты надо было. мы перейдем. Что мы делаем? Делать там Мы жарим маршмеллоу. Вернее, я пока не жарю. Мои коллеги жарят. Жарили маршмеллоу. И поели. Опять играем мы. Собираемся в путь домой. Скоро поедем, и пока напоследок любуемся природой. Идем в машине. Перешли дорогу, проезжую часть. Идем через заросли к машине. Какой песок. Песок. Сыпучий, да, конечно. Другим он быть не может. Уже едем домой. Это все на сегодня. Спасибо вам всем огромное, что были с нами.
Всех вас была очень рада видеть. С вами была Любовь Виляева. Всем до свидания, удачи, успехов. Мы с вами обязательно встретимся еще.